Многие пациенты спрашивают, почему они скрипят зубами по ночам. Здравствуйте, меня зовут Никита Сергеевич, и я вам расскажу об этом. Существует очень много гипотез, откуда появляется бруксизм. Бруксизм – это ночное скрежетание зубами. Причины могут быть разные, начиная от глистов, заканчивая различными стрессами и так далее. Таким образом, организм пытается избавиться от лишней перегрузки, и вы начинаете скрежетать зубами по ночам. Но пока вы разбираетесь, в чем же причина, необходимо обязательно изготовить защитную капу, которая, во-первых, позволит вам не стирать ваши зубы и защитить ваши реставрации, а вашим родным и близким просто спокойно спать.